Под мне там подписчик, но он такой в теме человек и все знает. Рассказывал, что Друзенка, он же сейчас я на секундочку возьму паузу. Так, вожу Друзенко, Патриот, новый президент Украины сейчас. ПДМШа, Друзенко. Геннадий. Они ж надеются сейчас на этого. Привезли этого прохиндея Любарского, надеются. Геннадий Володимирович. Так, открываю. Ну что ж такое? Вот и читаю его эту. То, что он образованный, интеллектуал, это, это сразу же наводит на интересную мысль. Он, он реально человек, у которого льется речь. Вот льется. Его можно слушать Часами. Удивительный талантливий человек, який раз индив... алмаз бриллиант для спецслужб, От для КГБ, да? для управления Марчука. У нас же был такий видатний садист палач украинского народа, Євген Марчук. Его дуже шанують в Києві, <coughs> який, по-моему, Скрапивництво, да, был Скарпивницка, и с молодости хорошо начал изучать языки и занимался борьбой с Антисовеченной. потом он стал руководить государством нашим. Так вот, украинский правник, громадский активист, публичный интеллектуал. Не спорю. У 1993 роках, после завершения Киевского теологического колледжа, закончил колледж теологический. Да? Ну это вот, Аллах Акбар, помолимся. Теология это ж, ну, это основная тема вообще фуятелей. Так вот, он становится личным секретарем, референтом патриарха Киевской Руси и Украины Володимира Романюка. Ну, станьте, вот вы, вы закончили колледж по теологии, и вы становитесь личным секретарем, референтом, э, ну, это потом Филарет вместо Романюка стал. Романюк это знаменитый поп-диссидент, который начал, как и все, по идти, э, это ФСБ Московского Патриархата, потом начал бузить, его посадили в тюрьму, потом его выслали, он в США, по-моему, жил и в Европе. А потом, когда возвратился в Украину, к нему прикрепили молодого интеллектуала на все руки мастера, э, пронырливого Геннадия Друзенко. А это знаете, какое управление называется? Пятая, пятка. Вот и все, кто были по вот этой же, по религии, по антисоветчине, по сектам, это пятая была, пятка. Да, вот это же пятое управление КГБ СССР. Да. А потом он мне человек подсказывал, а потом же он э, сконтактился с этим, э, как его. Сейчас я назову, назову его фамилию, забыл. Он я покидков не помню просто. А потом он сконтачивался с Александром Владимировичем Лавриновичем. Это <coughs> правая рука Януковича по всем вопросам. У Геннадія Владимировича життепис так записано з э, 2001 по 2004 рок, роках був одним із керівників Центру Європейського <права>, права в Міністерстві юстиції України Да, этого вот, с этим Лавриновичем, а потом о <права> Комитет Верховной Рады Украины с питанием евроинтеграции. Да. Это при Януковиче, это была посада у него, у Геннадия Друзенко. Это он сам о себе пишет, надо объективочки читать, господа. Дальше читать не буду, потом ПДМШ по ДМШ было, потом уже не прикопаюсь. А сейчас я не могу понять, что он просит, чтобы россияне высадились в На правобережье Херсонской области и Запорожской, чтобы они подошли в притул к Днепру, потому что Путин же просит для начала переговоров отдать правобережье час и к Николаеву. И потом начинаешь читать биографию, у меня потом подписчики есть хорошие. Это вы почитайте в... внимательно. Угу. По теології хто ж кого выпускав? Марчук занимался теологією. И це был его найкращий ученик з пятки. 5 управления КГБ СССР. Ну да. Они сейчас все повылазят. Эти Невские, и Друзенки, все. Да. Так говорят, а он ПДМШ. Так а генерал Власов, он был лучший генерал Сталина на Ленинградском фронте. Воевал знатно два года. А потом нервы сдали, возглавил Роа. Ну так бывает. Ну, мы это люди. Как и фельдмаршал Паулис. Лучший сухопутный фельдмаршал Гитлера. И потом, кто он был? Создатель Германской Демократической Республики. Создатель штази Германии. Да, Паулис. Это так, ну, так бывает, так тропляется. У нас, например, половина Петлюровцев потом стали знаменитыми чекистами. Да. Там еще слушал Павла Себастиновича, иногда надо и у него есть друг Гайдай, политтехнолог, Сергей Гайдай. И, ну, он с кем только не работал. Он их критикует, но он же на них работал не бесплатно, на этих всех покидьков, там, Порошенко, Тимошенко, сейчас он их критикует. И они вчера хвалили Ликванью. А у них главный тезис был же по это сейчас, секундочку, я тут где-то записывал, их тезисы сменяемость власти, гласность, человек должен свободно высказать свое мнение и отсутствие коррупции. И мы открываем Ликваню. Я просто на Ликваню чуть помешан и прочитал много о нем. Я ж люблю в деталях таких. Ли Куан Ю, это китайские евреи. Он, когда был молодой, он работал в администрации Японии на оккупированном Сингапуре. Ему понравились методы японцев. У них все вовремя выполняли. Почему? же они два раза не повторяли. Второй раз они отрубали голову. Или кванью сказал, это главное дело гема. Успеха. Два раза не повторять. Так вот. Лик Вань Ю. Первый премьер-министр Сингапура с 1959 года по 1990. Вот хочется спросить у Павла Себастановича, так одежду сменяемость власти. С 1959 по 90. Где? гласность. На эту минуту эта страна, если вы напишете в газете политический лозунг, не соответствующий правящему режиму Сингапуре, вы сразу поедете на Катар. Там есть острова, в которых ты уезжаешь, и больше тебя никто не видит. Да. То есть, где гласность? И отсутствие коррупции. Для обычных граждан действительно коррупция отсутствовала. Только 70% экономики он оформил на свой кван. После Ли Кан Ю с 90-го года правил его близкий друг, а потом, когда подрос его сын Ли Юнь, то с... он стал представителем правящей партии ПНД и премьер-министром, премьер, премьер Сингапура с 12 августа 2004 года. 15 мая 2024 то есть и потом его сын старший правил еще 20 лет то есть гайдай говорит и э, Сипастенович всем лохам же что должна быть сменяемость власти берите пример с ликванью то есть а тут получается он на себя оформил все государство и на свою семью там же детей много было и, и на своих друзей всем начал бить по рукам чтобы было честно и с вдвоем с сыном они проправили вдвоем на двоих 50 лет. То есть там монархия. Прикольно, да, круто. Человек с гарвардским образованием. В общем, я чуть развалил хату Гайдая и Себастьяновича о восхищении Ликманию.